делают собаки, когда меня нету дома. Собаки остаются дома. Сразу лимончик пошел на пол. Он сразу пошел исследовать квартиру. Он идет исследовать квартиру. И он сразу увидел голые языки. Совершенно не разбираться. Потом спрыгивает шоколадка. Я тоже идет. Ну что? Ну так, если это был. Вот это первый раз, что мы хотят идти в другие корпусы. Шоколадка тоже увидела школу. Ну, не понравилось, и она пошла. И она сразу запрыгивает на кровать. И сразу идет искать их бывший домик. И она нашла их бывший домик. Вот там. Она решила пойти обратно домой. Только она не может запрыгнуть. Она думает, что она здесь навсегда. Образование. Если потом ей задачи только вот это запрыгнуть. Но я опять не получается. И она расстроилась. Потом складывает Антон. И шоколадка говорит, что я отсюда спрыгнул. Ты теперь здесь. Потом на воду. И он тут увидел лимончика. Хорошо. Так, он запрыгнул. И упал. А он хотел запрыгнуть. Ну, просто мечтает акула. Он запрыгнул. А такая шоколадка. А что, так можно было, что ли? И потом она спрыгивает. И она даже и не долетает. Потому что она слишком маленькая. А вот как... Посмотрите, как он... Лимончик. Лимончик может запрыгнуть, а шоколадка... Да, шоколадка тоже запрыгивает. И лимончик на это бар. Он ставит коробку игрушек. Коробку игрушек. Там он... И давайте... Он начинает играть с шоколадкой. Только не хочет, и он не шел один. Ему всегда нравится такая ракушка. И давайте принес свою кровать. Потом, когда я прихожу, ее убирают в кухню. Потом он идет покататься на паровозике. Но начинается. Не упали. Попробуйте. Потом спрыгивает на паровозик и начинает кататься. Company. Она тут танцует.
И откуда-то появляется музыка. Он решил просто потанцевать в паровозике. Но ничего не получается. И он падает, обращается. Здесь. И так вот, как они целый час там проводят уже. А потом лимончик я хотел. И там. Ну, вот так придумал. Ну все, вот так мои собаки проводят дома одни. И всем пока и до новых встреч.